Теперь мужчины идут в пруду. Я думал, ты скажешь, теперь мужчины раздеваются. Теперь девушки греются, а мужчины идем. Иди хотя бы, а мальчик. Там все кишит русалками. Кстати, ты что мне там хватают за Далеко не утащит. Все, спичка догорает. Группа в полосатых купальниках продвигается к водоему. Ой, нельзя, подожди. Йоджен, стоп. Да, нам не наложили. Вы оккультную часть пропускаете. Мужчины стоят. Мужчины разделись и стоят. Не заходите, пока я не скажу. Мужчины не заходят. О, там такой был. Как они это делают? Кони какие-то купают. Не люблю я стадные игры, чогось, не знаю. Це таїнство, понимаєш, це таїнство.
люблю, як це все заголовок, непонятно. Я потім піду один скупаю. Строєно. Мені там купати, мене кохана шукає. Ну вдруг видео. Три раза минимум. А максимум никто не ограничивает. Если попал в костер, не считают. Да я помню, да, мы с тобой. Девушки, начинайте прыгать. Прыгаем в одну сторону, потому что можно налететь. К озеру, прыгаем к озеру. Что не наложили заклинание? Я говорю, Стойте, ты опоздала, его разгребли, надо было раньше прыгать. Больше было. Да ну тут на. Хорошо. Я тебе сильно. Хтось щось загубив, так? Да? Білизну хтось загубив? А, Сережа. Не жалко. Якийсь русал забрав, так? Да? Конечно, это не чистая сила. Не спеши, не прыгать пока. Я так специально стою, чтобы не прыгать. Сейчас все подходим к вот этому костру. Все подходим к костру.
Ебать, тут костер. Жарков здесь, рядом. Жарков есть, а Саши нет. Сейчас все протягиваем ручки к костру. Будем вдоль костра прыгать или шли к костру колдовать? Сейчас, Сгодится будет. сейчас все должны ощутить энергию костра. Ощутите энергию огня. Вдохните ее через руки. Посмотрите на языки пламени. Вдохните огонь через глаза. Вдохните огонь через руки. Вдохните огонь через тело. Окутайте себя огнем. Ощутите огонь внутри себя. Ощутите, как он проникает в ваше сердце, проникает в ваше тело. Слейтесь с огнем. Ощутите стихию огня в себе. Остановки вот ты вообще не делаешь. Остановки. Крутишь, раз, остановила в другую сторону. Остановка. Крутишь, остановила и в другую сторону начинаешь. Раскрытие, да, тема. Все страхи, все боли, все, что вам не может. Пускай оно горит в пламени. Пусть это же жизнерадостный, жизнеродящий огонь очистит ваши тела. Скромная бабочка, у него Афина. Да. Вот он хоп, бок вверх-вниз. Да, типа, да. Типа того. Это научиться просто ставить. Снова маленькая техника безопасности. Прыгаем через костер, желательно так, чтобы не коснуться головешек костра. И головой, и ногами, чем хотите. Желательно головешек не касаться. Первое правило. Второе правило. Стараемся прыгнуть как можно дальше через костер. Считается, что чем дальше ты прыгнешь через костер, тем больше силы ты с него возьмешь. Особенно это касается мужчин. Это как маленькие соревнования, прыжки через костер. Вот. По поводу прыжков с руками. Здесь очень важный момент. Если парень с девушкой держится за руки, или парень с парнем, или девушка с девушкой, ваши поля связываются, ваши поля свариваются. Это считается, вы просите благословения у богов на ваше слияние. Вы соединяетесь на целый год. Ваша аура соединяется на год. Потому ответственно подходите к прыжкам через костер, когда держитесь за руки. Если вы готовы,
иметь связь целый год с этим человеком, тогда спокойно беритесь за руку. Такое Женя с шаманом. Да, мы попрыгаем. Прыгать будем с той стороны, в сторону водоема. Еще маленькое правило. После того, как вы прыгнули, мы идем по часовой стрелке. Перепрыгнули, а по часовой обходим. Перепрыгнули, по часовой обходим. Прыгаем 9 раз. Прыгаем 9 раз. И каждый раз, перед каждым прыжком, мы либо говорим то, чего мы хотим получить в жизни, что мы загадываем, да, там, либо славу какому-то из богов, либо, вот, допустим, можно сказать, слава матушке земле, можно сказать, слава нашему народу, можно сказать, там, допустим, слава Купале, а можно сказать, слава моему роду. А можно пожелать, можно даже про себя, ту черту характера, которую вы хотите, или ту силу, которую вы хотите обречь. Саша, добавишь что-то? Самое главное, чтобы вы поняли, что огонь – это та сила, которая соединяет и проявляется проводником. Чем больше вы питаете энергии, тем больше эта энергия будет давать вам целый год. И это ваш потенциал. Здесь заложен основной магический потенциал. Это самая главная мистерия находится сейчас в этом огне. Чем больше вы будете через прыжок вбирать этот потенциал, тем вы будете мудрее, сильнее, защищенней. И вы будете иметь ответы на свои вопросы, и у вас будет достаток у вас, у вашего рода. Выстраиваемся в линии, Да, выстраиваемся. можно в 2, в 3. Девушки там могут выбирать где поменьше углей. Мужчины могут выбирать где побольше. В воде прыгаем? Да, прыгаем в сторону воды. Оттуда. Чтобы вливаться. Можно в 2 колонки, можно в 3 колонны, чтобы быстрее было. Можно по очереди. И после прыжков по часовой стрелке возвращаемся 9 кругов надо прыгнуть. Надо прыгнуть 9 раз. Можна пригати? Можно прыгать. Стоп. Когда прыгнули 9 раз, громко кричим «Ура!». Все, прыгаем. Слава Купале! Вечная слава! Слава Купале! Слава Купале! Слава Купале! Слава Купале! Слава Купале! Слава моему роду! Слава Купале! О! Слава Купале! Ой, это как? Главное не головой. Слава роду! Слава матушке! Давайте 2 линии делать. Заходи, давайте там. Давайте за спинами. Давайте за спинами заходите. Слава матушке земле! Ура! Ура! Стоп, секунду. Слава моему роду! Секунду, буквально секунду, друзья. У нас тут есть наша брачная пара, которая имеет право прыгать первой, чтобы божественная энергия была наполнена полностью. Имеется в виду, что они прыгнули, и мы ждем, пока они пропрыгают 9 кругов. И проходим дальше. Да, по часовой. Так, а наши теперь прыжки не считаются? Считаются. Ваши прыжки считаются.
Вы можете не считать, мы считаем. Ты только на микрофон разговариваешь? Дайте музыку. Кстати, джимить можно, да. Можно диджеридить. Барабанить. Боевить, да.
Любовь. Прокачанный инструмент. Понимаешь, в чем проблема? Сейчас между родителями
какой-то общей цели с родителями. Родовая земля, она дает возможность воспитать ребенка с пониманием своего, то есть своей родины, своей малой родины. У нас есть большая родина, наша страна, но есть Я понятие выросла малая в родина. доме, допустим, ну, кажется, Просто тогда энергия рода в одном месте концентрируется. не знаю. Ну, может быть, если есть. Это пока сложно, да? Я все абсолютно. Слава роду! Можем наше будущее и народу. Это будущее может возникнуть только если мы это воспитаем этих детей, которые будут делать. Ну, с себя начнем, воспитаем это поколение, потому что поколение сейчас воспитано. Слава земле матушке! Слава всем отцам и матерям! Слава детям! Слава любви! Слава тому, что я уже сбился со счета! И по барабану! О, слава тому, что слава творчеству! Ноги тебе! Слава паленым на ногах волосам! У кого они есть? Слава братству! Слава Слава реализации! Слава единству! Слава нашему звездному дому! Осознанность! Все же не разберутся, потому что ты предлагаешь свои растёшь, типа дров собрать. Хотя что есть. Попали. А потом Слава силе! слава себе. Хлебово посмотри. Неужели проснулся? Я пригласил уже на летний лагерь. Слава осознанности! Там дрова.
Собираемся только на фестивалях, главное. Лайв я смотрел 29 июля. На Трухановом острове. Кстати, там очень классное место. Да, там сразу река и сразу на берегу. Как 2 года назад. Я помню, там под открытым И воды хочу, капец. И воды хочу, конечно. Уже 23. Он как раз из шланга включили воду. Да я шучу. Кто-то за папоротником пошел? Его там уже... В смысле, вы будете автопчики там проезжать, А теперь плавно переходим в трабл дэнс. Поехали. Это как? Заводимся. Диджи барабаны. Барканы, дарбуки. Вот нужно говорить. Говорить. Ого! Сейчас будем прыгать через скакалочку. Будем прыгать по счет, маленькие соревнования сейчас устроим. Кто напрыгает больше, тот будет самым счастливым, удачливым. Мы его все обнимем и порадуемся. Да. Скакалочка. Скакалочка с того троса. Поднимай. 3 раза. Фаер-шоу это. Вот это как поворот. Делать остановки вверх. Вот это упражнение как бы эффективно. Да, хорошо прорабатывается. Даже на мне из-за этого там зажимы, что ли? Или напрягаю. Можешь начинать? Ты каждый день это делаешь. Так это наоборот полезно, да? Я почувствовал, у меня просто уже, ну, я начал так делать, сразу же начали мышцы, ну, себе напоминать. Какие-то, видимо, они не задействованы, а потом поделал.
Это не все кругами получается. Разве что если повод не умеешь ничего делать. Даль. Вот это вот, да, типа, типа говорят правильно орбиталь, но называют аспирированная площадка до конца, пару виточек. А мне, кстати, не особо нравится. Похоже,